Формы природы. Любит, не любит, плюнет, поцелует, к сердцу прижмет, к черту пошлет. В соцветии ромашки таится математический секрет, скрытый в этом переплетении спиралей. Миллионы цикад появляются на свет раз в 17 лет. Простой щелчок сообщает насекомому, что пришла пора спариваться. Листья гигантской водяной лилии Виктории Амазонской выдерживают вес ребенка. Ребра на их нижней поверхности стали прообразом проекта архитектурного шедевра. Шестиугольные соты помогают пчелам экономить пространство в перенаселенном улье. Архитектура перенаселенных жилищ. Чтобы безопасно проникнуть в улей, пчеловоды используют простое устройство, так называемый дымарь. Почему же дым успокаивает пчел? Ответ на этот вопрос кроется в естественной реакции пчел на лесные пожары. Когда в лесу бушует огонь, у пчел больше шансов выжить, если они спокойно сидят на месте. Подобное инстинктивное поведение пчел играет на руку пчеловодам, ведь в улье может жить до 50 тысяч больно жалящих насекомых. Люди пользуются дарами ульев уже тысячи лет. И человека всегда поражала высокая организация пчелиных семей. Хотя на первый взгляд кажется, что в улье царит хаос, на самом деле там правит строгий порядок. У каждой пчелы есть свои четкие обязанности. В улье нет безработных. Каждая пчела точно знает, что ей делать. Архитектура пчелиных ульев не менее удивительна. Ячейки сот, в которых хранятся мед и пыльца, а также развиваются личинки, имеют шестиугольную форму. Примыкающие друг к другу шестиугольники заполняют пространство, не оставляя промежутков, а общие стенки сводят к минимуму расход строительных материалов, времени и сил. Будь соты восьмиугольными, пятиугольными или, скажем, круглыми, между ними оставались бы бесполезные промежутки. Это неприемлемая пустая трата пространства и материалов. Структура с множеством общих стенок обладает большой прочностью, и их можно делать тонкими. Еще один способ экономии сил и труда. Поначалу личинки пчел размещаются в сотах, свернувшись калачиком. Вырастая, они вытягиваются во всю длину, заполняя отведенное им пространство. Когда личинки окукливаются, рабочие пчелы опечатывают ячейки, чтобы защитить уязвимых куколок, пока их тела принимают окончательную форму. Когда новая пчела готова появиться на свет, она прогрызает восковую крышечку и вылезает на свободу. Неудивительно, что поначалу она чувствует себя весьма неуверенно в новом и совершенно непривычном для нее мире. Но вскоре она втягивается в работу. Сперва она занимается тем, что вычищает опустевшие ячейки. Потом ей доверяют более сложные задания. Уход за личинками, службу при дворе царицы, строительство, охрану улья и, наконец, поиски пищи. Оставшуюся жизнь она проведет, собирая нектар и пыльцу. Пчела, нашедшая богатый источник нектара, передает подробную информацию о своей находке, вернувшись в улей. Образец дает представление о качестве нектара. А с помощью этого странного танца она сообщает о его количестве, направлении и расстоянии до источника.
Чтобы собрать килограмм меда, пчела должна принести нектар в улей около 130 тысяч раз. Для этого ей нужно посетить 10 миллионов цветов. В сумме за это время она пролетит расстояние, равное нескольким кругосветным путешествиям. На северном побережье Ирландии находятся удивительные скальные образования, известные как Giant's Causeway, дамба гигантов. Она состоит из множества базальтовых колонн, многие из которых имеют шестиугольную форму. Они сформировались 65 миллионов лет назад в результате быстрого охлаждения и растрескивания потоков лавы. Шестиугольники, правда куда меньших размеров, можно увидеть в ледяных кристаллах, снежинках, под специальным микроскопом. Бесконечно разнообразные снежинки, пожалуй, самые красивые из природных шестиугольников. Шестиугольник – идеальная форма, когда нужно уместить много элементов в ограниченное пространство. Как, например, в фасеточных глазах насекомых. Глаз стрекозы коромысла может содержать до 30 тысяч крошечных шестиугольных фасеток. Природа первой создала идеальный футбольный мяч. Сферу, состоящую из 20 шестиугольников и 12 пятиугольников. Если там, где сходятся швы мяча, мы представим атом углерода, в сумме их получится 60, то получим знаменитую футбольную молекулу фуллерена, одну из форм углерода. 20 с лишним лет назад, когда эта молекула была открыта, она дала начало новой науке – нанотехнологии, которая использует атомы углерода как строительный материал. Если мы рассмотрим поближе крыло бабочки, например, этого самца Морфа Менелай, то увидим, что его поверхность покрыта крошечными чешуйками. Секрет их аполисцирующего блеска, создаваемого микроскопическими бороздками на поверхности чешуек, используется в создании современных красок для автомобилей. Это яйца насекомых около миллиметра в диаметре. Несмотря на это, они плотно усеяны ребрышками и порами, которые позволяют им пережить долгую холодную зиму. Мухи – это очень сложные организмы. В искусстве полета нам никогда с ними не сравниться. Они обладают поразительной способностью держаться практически на любой поверхности. Что-что, а ходить по потолку они умеют. Секрет заключается в строении их лапок. Станислав Горб из института Макса Планка в Штутгарте давно исследует их. Он стал пионером в изучении тонкой структуры мушиных лапок. Адгезивные органы мух, так называемые пульвиллы, покрыты тысячами волосков, которые заканчиваются контактными элементами, лопаточками. Каждая лопаточка – это плоское образование, которое позволяет создать контакт с потолком, не оказывая на него давления, а как бы присасываясь к нему. Если мы посмотрим на отпечатки мушиных лап под сканирующим электронным микроскопом, то увидим расположенные в форме шестиугольников капельки жидкости, которые муха оставляет на стекле, когда ходит по нему. Поэтому мы полагаем, что мухи используют капиллярный эффект для хождения по гладким поверхностям. Эта жидкость выделяется через канальцы, расположенные внутри волосков. Если мы захотим создать робота, ходящего по стенам и потолку, нам придется учиться у насекомых.
Гигантская амазонская или королевская водяная лилия раскинула на поверхности воды свои огромные листья. Это растение, открытое в XIX веке, названо в честь британской королевы Виктории. Отсюда ее латинское название Виктория амазоника. Усиленные подводными ребрами, листья этой лилии способны выдержать вес ребенка. Поначалу листья похожи на большие колючие шары, которые затем разворачиваются, занимая солидное пространство. Благодаря большой поверхности листа фотосинтез идет быстро, позволяя лилии расти с рекордной скоростью. Они способны быстро заполнить всю поверхность водоема. Однако жизнь гигантской водяной лилии Виктории Амазонской осложняют различные существа, использующие ее листья для своих целей. Одни, как эта гусеница, поедают листья. Несколько видов кузнечиков также питаются ими. Улитки прогрызают в листьях многочисленные дыры. Для других животных листья служат надежным убежищем. Длинные пальцы яканы позволяют этой птице спокойно разгуливать по листьям водных растений. Переходя с одного листа на другой, она собирает крошечных существ, которыми кормится. Кроме того, огромные листья служат превосходным местом для обустройства гнезда. Пестрые яйца яканы замаскированы в куче водяных растений. Простая, но действенная предосторожность. Многие хищники не способны добраться до гнезда, расположенного на поверхности водоема. Эта рыбоядная змея греется на поверхности листа. Проголодавшись, она легко соскальзывает в воду, чтобы поохотиться на рыбу, укрывшуюся среди колючих подводных ребер. В XIX веке Викторию Амазонскую успешно выращивали в Кью Гарденс на окраине Лондона. Джозеф Пакстон, который отвечал за содержание этого ботанического сада, построил большую теплицу для ее выращивания. Дизайн теплицы был украшен ребристым узором, таким как на нижней поверхности листьев лилий. В теплице поддерживали ту же температуру воды, что и в Амазонке. Лилия быстро разрослась, и множество людей приходили посмотреть на нее. Младшая дочь Пакстона, 8-летняя Энни, вставала на медную пластину, положенную на лист, демонстрируя изумленным зрителям его несущую способность. Пакстон был не только искусным садовником, но и блестящим архитектором. Именно он представил проект Хрустального дворца, который собирались возвести в Гайд-парке к Всемирной выставке 1851 года. Проект Пакстона победил. Он тоже был основан на ребристом узоре на нижней поверхности листьев Виктории Амазонской. Цветение гигантской водяной лилии – потрясающее зрелище. Однако полюбоваться им можно только после заката.
Когда цветок раскрывается во всей красе, температура растения повышается. В результате над водой разносится аромат, привлекающий определенные виды жуков. Не в силах устоять перед этим запахом, жуки забираются в самое сердце цветка, где их усилия вознаграждаются сладким нектаром. Снежно-белый цветок размером с тарелку вскоре прикрывает свои лепестки, запирая неосторожных жуков внутри. Они остаются заложниками цветка целые сутки, до следующей ночи. Суетясь в поисках выхода, они неизбежно хорошенько вымажутся в пыльце. Наконец, цветок вновь раскрывает свои лепестки. Они уже утратили первозданную белизну, приобретя розоватый оттенок. Получив долгожданную свободу, жуки тут же направляются к следующему цветку, всегда выбирая белый и сильно пахнущий, то есть тот, что недавно открылся. Таким способом Виктория Амазонская обеспечивает свое опыление и размножение. Царь-царевич, король-королевич, сапожник-портной, кто ты такой? Царь-царевич, король-королевич, сапожник-портной, кто ты такой? Невяник, или ромашка луговая, таит в себе странный математический секрет. Он заключен в строении желтой сердцевины его соцветия. Эти желтые булавочные головки, которые на самом деле маленькие цветки, образуют 21 спиральный ряд. Эти ряды загнуты влево. Второй набор спиралей, их 34, загнуты вправо. Что удивительно, разделив 34 на 21, мы получим особенное число, так называемое «золотое сечение», гармоничную пропорцию, широко используемую в искусстве и архитектуре. Царь-царевич, король-королевич, сапожник-портной. Соцветие подсолнуха также содержит золотое сечение, только здесь оно выражено отношением 55 к 34. В результате получается 1,618 тысячных. Когда однорядные соцветия развиваются в такой пропорции, они заполняют весь центральный диск, не оставляя пустых промежутков. Это пример оптимального расположения элементов в ограниченном пространстве. Жарким майским вечером в лесу в штате Нью-Джерси происходит очень редкое и выдающееся событие. Оно повторяется с математической точностью раз в 17 лет. Как по волшебству, мириады бескрылых насекомых появляются из-под земли. Под покровом темноты они медленно, но верно взбираются вверх по стволам деревьев. Насекомых огромное множество, и все они одновременно лезут вверх. Прошло 17 лет с тех пор, как в этом месте происходило то же самое. Все это время личинки 17-летней или периодической цикады провели под землей. Теперь все они одновременно выходят на поверхность. Отыскав место, где можно хорошенько ухватиться за поверхность, каждая из нимф превращается в имаго, взрослую особь. Ее оболочка трескается на спине, и начинается процесс превращения. Вскоре из нее вылезает взрослая цикада беловатой окраски. Это очень опасный момент в долгой жизни 17-летних цикад.
Но при одновременном превращении столь большого числа насекомых риск для отдельной особи сведен к минимуму. Миллионы цикад успешно проходят метаморфозу. Спустя около четверти часа взрослое насекомое окончательно освобождается от оболочки нимфы. Теперь ему нужно отыскать спокойное место, чтобы его тело обрело окончательную форму. Сморщенные крылья постепенно расправляются. Поначалу тело взрослой цикады белое и мягкое, но вскоре его защитная хитиновая оболочка окрепнет. В окончательном виде цикада темного цвета с ярко-красными глазами. Посмотри, сколько нимф расположилось на этих ветках. Они поднимаются по стволу и скапливаются на близлежащих ветвях. Они предпочитают прикрепляться к листьям снизу. Там можно спокойно сбросить оболочку и подождать, пока расправятся крылья. Я еще нигде и никогда не видел столь массового скопления цикад. Сколько их вылезло. Всего за несколько ночей. Можно наблюдать, как они освобождаются от оболочек. Например, вот на том листе, где сидят целых 4 нимфы. Под деревом полно пустых оболочек, погибающих и мертвых насекомых. Запах тут сильный. Да. Да. Все это разлагается и пахнет не слишком приятно. Да. Когда насекомых так много, некоторых, уже начавших превращение насекомых, сталкивают с дерева. И те падают вниз. Они пытаются выбраться, но они получили повреждения. Да. Ночь за ночью их все больше. Для Дэвида Маршалла и Кэти Хилл из Университета Коннектикута это редкая возможность поближе изучить 17-летнюю цикаду. Первые несколько дней насекомые не покидают ветви деревьев. Им нужно окрепнуть и подготовиться к ухаживаниям. Первыми проходят метаморфозу самцы. Соотношение самцов к самкам показывает, когда массовое превращение достигает пика. Вскоре здесь скапливается огромное количество представителей обоих полов. Когда хор самцов достигает крещендо, цикады готовы к спариванию. Ты записал их пение? Да, хор цикад звучит очень громко. Они тут повсюду. Я сделал несколько достаточно удачных записей. Посторонних шумов тут Да. мало. Похоже, самцы начинают постепенно оживляться. Да, они начали летать над нашими головами. Их активность явно повышается. Часть самок вылезла из-под земли несколько дней назад и, вероятно, уже готова к спариванию. Таким щелчком самка дает понять самцу, что готова принять его ухаживание. Щелкнув пальцами, можно продемонстрировать, насколько эффективен такой сигнал. Если момент выбран верно, самца ждать не придется. Щелчок должен прозвучать в тот момент, когда он заканчивает свою песню. После 17 лет, проведенных под землей, успех диалога между самцом и самкой решают долю секунды. Приблизившись к самке, самец немного выжидает, прежде чем приступить к спариванию. Число спаривающихся цикад так велико, что любые потери из-за нападений птиц и других насекомоядных животных незначительны.
Стратегия выживания 17-летней цикады заключается в массовом выходе из-под земли после длительного перерыва. Но почему этот перерыв длится именно 17 лет? Дело в том, что это простое число, которое делится только на себя и единицу. Это сводит к минимуму риск всплеска рождаемости в популяциях естественных врагов. Будь вместо этого числа 16 или 18, риск подобного совпадения резко бы возрос. Оплодотворенная самка пробует кору дерева своим брюшком. Ей нужно найти безопасное место, чтобы отложить яйца. С помощью яйцеклада она делает глубокое отверстие в коре. Самцы увлеченно продолжают ухаживание, но теперь самку заботит лишь кладка яиц, и она отгоняет назойливых ухажеров. Осторожно и систематично она оставляет небольшие кладки на каждой ветке. Следующее поколение цикад появится на свет в тесноте, но в безопасности. Жизненный цикл 17-летней цикады – своеобразная игра в прятки с естественными врагами с помощью простого числа и математической точности. Ровно через 17 лет на том же самом месте, в лесу штата Нью-Джерси, вновь появится ошеломляющее полчище цикад.